предвещает смерть. Что нельзя делать, услышав стук в дверь? Наши предки считали двери порталом между миром живых и потусторонним миром. Именно поэтому из древности до нас дошло много мистических примет о них. Заходя в дом, нужно самому закрыть дверь, не допуская, чтобы она захлопнулась сама. Иначе в дом войдут нищета и ссоры. По примете нельзя у входной двери вешать фотографии или календари с изображением людей. Также предки никогда не ставили у порога статуэтки или куклы. Эти предметы ослабляют энергетическую защиту дома и могут привлекать финансовые проблемы и скандалы. Эзотерики предупреждают, что услышав стук в дверь, ни в коем случае нельзя называть имя члена семьи. За дверью может быть смерть, которая заберет с собой того, чье имя услышит. Перед сном входную дверь в доме всегда закрывал мужчина. В противном случае муж и жена всю ночь будут ссориться.